Вот, собственно, хочу заснять и показать, что такое камин под отделку из чернового кирпича. Вот он из обычного забутовочного кирпича сделан. Вот такая тут труба. Но она достаточно широкая, потому что там еще проходит два канала вентиляционных. Они на ту сторону открываются в кухню. Вот он полностью сделан из забутовочного кирпича, кроме, естественно, топки, которая выложена на огнеупорный кирпич. Вот я его распалил, зажег. Делается в основном под отделку внутри зданий, так как здесь еще будет производиться куча отделочных работ. И если его сделать, например, сразу же из облицовочного кирпича, то в процессе этих работ все это может повредиться. Вот огонь разгорается потихоньку. Как мы видим, тяга отличная. Все уходит в трубу. Хотя окон еще нету, есть небольшой сквознячок. Вот. Сейчас сбоку его покажу. Сделали мы вот такой ход. 4 ряда. Естественно, тут еще пол. Зальется, наверное, около 2 рядов скроется. И вверх ему тоже распушили, сделали массивным. Ну, вот, я думаю, в таком виде он смотрится отлично. Ну, собственно говоря, и дом тоже мы построили. Вот это я стою, где горит камин. Достаточно большая комната. Я думаю, что около 40 квадратных метров. Но я так кручусь, непонятно. Скажем так, каминный зал. Вот тут за аркой кухня у них. А это выход во двор. Вот. Выход во двор. Он сделан через эркер. Внутри он тоже облицован. Вот аркой тоже из лицевого кирпича. Нами все это выполнено. Ну, не знаю, во двор выходить не буду. Слишком долго обходить этот дом, чтобы показывать. Ну, он достаточно красивый. Ну и сложный одновременно. Вот камин горит. Ничего тут не дымит, не чадит, не коптит. Тяга отменная. И это пока еще нет окон. Будут окна, то есть не будет никаких сквозняков. Будет вообще как бы шикарно. Ну, вот эти кирпичи, 3 кирпича я поставил, чтобы не отскакивали искры. Потом уже там в готовом виде ставится экран, искрогаситель в виде сетки. Ну, вот так вот. Вот. Отделывать, он сказал, скорее всего будет он песчаником, либо дагестанским камнем, либо же каким-то другим подобным материалом. Вот тут сбоку этот напуск, ну вот так напустили. Появилась массивность. Вот такая вот у него. Ну а тут вот на кухне в эту трубу еще у нас 2 канала заведено. Вот они. Все это идет в одной трубе и выходит на крышу. Вот я, ну вот я все-таки вышел на улицу, чтобы показать этот дом снаружи. Вот его накрываю сейчас крышей. Вот так.
А человек уже даже туи завез. Вот тут спереди эркер сбоку дома. Спереди тоже эркер, но в такой прямоугольной формы. Хочу показать трубу. Видно дым будет, не видно. Вот эта труба, которая выходит, в ней 3 канала. Два вытяжка и один на камин, который идет канал. Вот такой дом сделали. Но обходить его не буду. С другой стороны там тоже есть интересные элементы. Фронтоны также с арочными окошками. Еще кое-что. Ну, дым не видно. Но камин горит.